сейчас через час к вечерочку на всю ночку. Стучит, гремит. Сейчас ищите лекарства от всех бед. Через час будете искать целителя. Или вы обладаете целительской силой. Но у вас перекрыты дороги. Это к вечерочку. Ну, это просто такой расклад. Сейчас, через час к вечерочку. На всю ночку. Денежка вам падает. Стучит вам. Вы как птица Феникс всегда возрождаетесь. Встаете из пепла. Какие бы трудности у вас не были. Вы очень сильный человек. Работящий. Работаете очень много. Сейчас стоите перед выбором. Будет собрание. Возможно, на работе даже. А может, где-то еще какое-то там коллективное собрание. Может, встреча какая-то будет. Желание. Вы очень сильный, ревнивый человек. Чувствуете себя как в плену. Стоите перед выбором и не знаете, что вам делать. На перекрестке стоите. Часто обращаетесь к тарологам. Хотя при том всем верите высшим силам, Богу верите. Пытаетесь сделать какие-то ритуалы, привязки. Решаете много проблем. Хотите освободиться от чего? От чего освободиться? От всех препятствий и замков, сами себя. Самобичевание.